Продаются апартаменты в жилищно-гостиничном комплексе «Нальчик» общей площадью 310 квадратных метров, 130 жилая, 180 терраса. Это, кстати, она и есть. Это визитная карточка города Нальчик, это Жукинский парк, и ваше окно выходит прямо на его вход. А еще лифт приедет персонально к вам в квартиру и больше никому. Почему? Потому что вы единственные на этаже.